Доброго раночку. Мої шановні глядачі, з вами я Галина. Сьогодні деякі питання розглянемо, небагато. Сьогодні у нас 9 лютого, так? Зараз ми тут три питання в мене всього. Отак, запитали, я побачила там в коментарях. Зараз ми спитаємо. Карта Ленорман, розкажіть мені, пожалуйста, всю правду. Покажіть. Так. Чи предлагає Київ віддати свої ресурси? Чи предлагає Київ віддати свої ресурси? США там. Так, рішення корабля ще. не, не видать ресурсы, не видать. Это договор идет, идет договор, совместно праця, на праця. Что-то новое, новизна, новизна, совместный бизнес, праця. Это не видаты. И хорошие перемены вперед, вперед хорошие перемены. И договор, это ж не видать. на праця. Точка опоры, вот решение императора. И договор и на совместную работу, вот с королями, короли и женщины, королева, короли, вместе, вместе, колесо фортуны, вперед, хорошие перемены, А? добывать, да, добывать совместная работа, совместный бизнес, это не это совместная работа, добывать ресурсы. Так, розглянули. Тепер тут ще таке питання задали. Чи хоче Путін, Путін продовження війни? Що він там збирає щось там опять? Армію і продовження війни. Хоче він продовження війни? Путін. Так, а це обман. Та это обман и пустость. дивите, как четко. Вот, идет карта справедливости, правосудия. Удачный случай. И это вот хитрость обман. И это пусто. Пустые разговоры. Никакой армии уже никакого продовження. Чи будет продолжение війны еще на роки в Украине? Та отрицательный ответ. Все, можна не дивитися. Бачите, зразу. Не буде. В цьому році війна закінчиться. Вже в воздухі це. Уже всі об этом знають. Все. Так, і ще одне питання. Це розглянули. Не, це неправда, це пусті розговори. І женщина пише: наснився такий сон. Щось там побачила на стіні. Отакі цифри 15.06. Что это означает для Украины, или это может для нее? Это для Украины что-то она побачила? Что это за числа? Покажите мне. 15.06. Хорошее предзнаменование, говорят, первая карта. Так, а что сейчас я подойду. для кого это? Нет, это для вас. Карта отшельника. Это для вас. Так, что тут у вас падает? Какие-то бедственные ситуации, разногласия, конфликт и отсрочка. И обнуление, и распад. Вот такие карты. Бедственная ситуация. И гибкосмысли, вы как чувствуете, как, как знаете это. Вы как предчувствуете это. Вот гибкосмысли, предчувствие. Разногласия большие. Конфликт большой. Раздражение, как отсрочка. Обнуление и распад. И это вам. Это не Украине. Сложная какая-то ситуация. Вот с королем. Король перевернулся. С королем идет разрыв. Когда разрыва, прям скандал большой, конфликт. А наш первая карта сейчас. Подожди. Первая же карта. Хорошее предзнаменование. Так, сомнения большие. Вот с неуверенность. Что-то неуверенный вы. Ну, все ж таки обрыв. Ну, значит, к лучшему это. Если первая карта хорошее предзнаменование и победа, все последняя А тут везде все обрыв. Как враг за спиной. То значит, это к лучшему. Вот так показал и вот сей сон. Для вас это хорошее признаменование и карта перемоги, триумф. Але розпад з королем. Значить, я так лучшому. Ну, отакі, отакі питаннячка сьогодні. Цікаві. Дякую вам, що написали. Це в коментарях писали мені. Дуже дякую вам. Так, ну і все. Дякую за увагу, за перегляди. Дякую вам, що ви зі мною. За уважність вашу. Ви там пишете мені, от полонених там вернули, там ще щось булося, там ета, зауважність. Це взагалі це для мене. Пишіть. Це для мене как, як бальзам на душу. <гум> так, ну все, дякую вам. Мира та добра. Гарного дня. До побачення.